Лет 5 назад, глубокой ночью, раздались 4 коротких звонка в мою дверь. Я проснулся, разозлился и не стал открывать. Я никого не ждал. На вторую ночь кто-то снова позвонил мне 4 раза. Я выглянул в глазок, но за дверью никого не было. Днем я рассказал эту историю и пошутил, что, наверное, смерть ошиблась дверью. На третий вечер ко мне зашел знакомый и засиделся допоздна. В дверь снова позвонили, но я сделал вид, что ничего не заметил, чтобы проверить. Может, у меня галлюцинации?